Доброе утро. Прям тепло-тепло. Вообще 28 обещают. О! Заходишь, уже темнота. Что-то доделал. Сегодня буду уже замыкать. Сейчас ничего интересного не происходит. Происходит только пеноплексия бесконечно. Растаял тут всех. В воду сливаю. Все это воняет, гниет, говоря. Внутрь уже все можно убирать. Вчера пена какая-то тут красная, она еле. Смотрите. Вы понимаете, проросла куда фигня? Природа все уничтожит. После нас или вместе с нами планета. Так, надо эти хвосты обрезать, вылезать. Ну там надо вообще когда-нибудь уже переставлять. 4 осталось. Она без опор держится нормально. Ну это, конечно, ерунда, надо ставить сразу же. Но я буду потом, когда заделаю. Сейчас я отпилю их и переставлю сюда. Бензопила, я которую принес, ей бы пилил. Вот и все. Ну вот, между делом, я не планировал это делать, честно говоря, хотел это делать, когда дождь будет. Но думаю, сейчас я буду там эти две прикручивать, переносить сюда эти стойки, двойную работу делать, да, потом опять это делать. Я решил сделать. Все, вот эти 3 опоры будут у нас пока долго стоять. Не знаю, как долго. Если что-то пойдет не так, по крайней мере, они будут держать все. Теперь же у нас ничего не торчит на крыше. Пойдем позырим. Хлобыськ. Все, никаких штырей больше не торчит. Шиваться. Зашивать. Наверное, пока тепло, я, наверное, первым мочим сейчас мин за стекловачу. И вот, и закрою его пеноплексом. Дальше уже просто расставлять эти рульки. Решил я времянку сделать на трубу. И сейчас мне грандиозная. Не железную варить, сейчас времянку на кирпичи поставлю и прижму. Как раз полезу сейчас все убирать вокруг. Забачивать. Так, мне кто-то звонит даже. Доход не учитывается. Карта уже одобрена. Ее нужно. Слава богу, мне карту одобрили. Сейчас мы вас. Сообщите о спаме и заблокировать.
кирпичами здесь маневрировать. Расколется. Оп. Ай-яй-яй. Все стенки мокрые. Под куполом работаем. На видосике там все миленько выглядит. Да, сейчас я, наверное... Думаю, что у меня тапки стали скользить. Пеноплекс-то, наверное, находил по нему. Скользкий капец. Надо все заватить тут. Гавайи сегодня прям. Ё-моё. Банцы, это весит штуковина. Пипец, блядь. Колесо весит килогерц. Да хрен куда ее сдуть, да? Все-таки я их поднял, но и сюда их положил. Пускай будут. А теперь я спокоен. Блин, эти штуки мешают. Нормально, перешагнем. Эта пачка 1400, эта пачка 1000. Эту пачку легко рукой поднимаю, а эту пачку не поднять. Вообще не понимаю измерять эти... ну это типа пышность повышенная. Я думаю, что хочу сказать. Шумозащита написано. А здесь просто это, ну понимаете, какая-то шляпа. Шумозащита. Ну зачем такое писать? Вся она мерзкая в любом случае. Шрам. Ха. Не шрам. Так, шрам. Фу, мерзкая Г. Когда ездили строить, всегда это такая процедура дебилоидная была, особенно утепление потолка. Это просто было... Человечество такое умное, да, до сих пор ни хрена не может. В кавычках. Да, блин. Дура. Воняет мерзительно. Она не то что уходит, она пиу. Сейчас 4 вперед кину и все. И вата кончилась. Пик этой ваты тут. Еще по ходу дела надо будет пачку привозить. Не то что там 2 этих. Хлобыськ. Надо был еще слой. Как в бездну. Знаете, что ж напоминает? Джентльмены, удачи. Шуба-то у Крамарова. Помните? Еще вот такой привезти. Ну вот, как-то так. Что сделал? Я за пеноплексу здесь все основательно. Здесь такое расстояние будет, да? И потом ватой еще пропихну. Вот так все проткну. И будет нормасик. Ну ладно. Если что, я там допихнуть могу изнутри. Все-таки перекладываю. Понимаю, что это херня, так не делается. Но моя задача какая? Пичкать здесь все, забутить, да и все. Поровнее здесь. Да какая к черту разница, такая толща. Ну вот, все тут готовенько. Как будто обошел. Сейчас там вставлю и все. Ватой пройду еще. И изнутри там забучу. Бучу и все. И вот, да. И тут слои там уже наделаю. Тут 3-4. Даже лучше, чем я думал, получилось. Фу, жарко. И такой денек один, оказывается, и все. Завтра уже все. На нет, потом дожди, снега. Ну и там уже зима не за горами. Завтра будет это, да? Вот лето прошло. Потом 3 сентября. Уже такая, как себе шутка-то.
Хлобыськ, все готово. Временные ходилки сделал. Прикрутил-то, что-то скользят. Ну все, трубу обошел. Большое дело. Прям это не хотелось сделать. Все сделал. Ваты довезу. Есть же вата, вроде продают с маленькими рулончиками. Все, можно закрывать эту часть. И все. Жарко. Вообще не надо, но ветер, блин, конечно, сейчас даст поплюнуть тут. Знаете, сколько раз хожу здесь по крыше. Знаете, о чем думаю? Вот сделай я выше. Я хотел же 6 метров изначально делать. Вот смотри, как труба. Я же изначально хотел 6 метров делать высоту конька. То есть этот бы наклон сейчас очень бы влиял на все. Проблем бы мне, короче, кучу создавал. То есть я не мог бы так ходить, как я хожу здесь, так откровенно. Хорошо, что это 5 метров. Смотрите, это вышло прям ровень в ровень. Прикол.